Всем здорово были! Чё, очередной бред нарез, короче, блин, от дальнобоя 596. О, чё хотел с вами поговорить-то? Потерпите, короче, еще чуть-чуть меня, недолго осталось. Вот. Смотрите, какая ситуация. С грузоперевозок я уже, в принципе, все взял. Да, с Ютуба я уже тоже, в принципе, все взял, что мне надо было. Как говорится, все цели добиты. Или все цели достигнуты. Теперь у меня есть одна цель. Свалить отсюда. Свалить отсюда куда-нибудь. От вас подальше, а куда не знаю. Вот. Такие вот делишки. Так что по поводу дальнобоя, ну, по грузоперевозкам мне уже как-то, ну, реально давным-давно уже на это все как бы стало все равно. У меня как бы есть эта реношка, да, она старенькая уже, ну, на мой век хватит, там еще на лет 10 ее хватит с головой. Так что с Ютуба, ну, как с Ютуба, не с Ютуба я никуда не уйду, блин. Ютуб мне бабло несет, вот. А по факту плюс-минус, ну, уже как бы истеричить не буду. Там, как говорится, занимайтесь чем хотите, как хотите, живите как хотите, без меня, вот. Но это еще не сейчас, а то вы, блядь, тут уже руки потираете, сваливает, ага, хренушки вам. Вот, сейчас у нас что, планы какие? 1 марта откапываем машину, вот, и чтобы добиться этой цели, надо короче, поработать, надо тут дела малеха, чук-чук-чук поуладить. И все, и осенью моей ноги тут не будет, короче. Отваливаем. И как бы ножки мне хватит с головой. А рассказывать в плане грузоперевозок, ну, уже все, этот контент, лично меня он исчерпал. Мне рассказывать нечего. Кого-то трогать, кого-то троллить. Да, блин, ради бога, живите там как хотите, мне вообще все равно. Главное, меня не трогайте. Хотя как вы меня трогать будете, если я свалю? Открою другой канал и буду там себе курочек разводить. Вот, буду там на ютубе вам сельскую жизнь показывать, блин. Вот такие вот планы на будущее. Так что потерпите еще чуть-чуть. А что делать, блин? Хрен вы от меня так просто отмашетесь. Какой-то там чувак пишет. Ты там бомж на съемной квартире, ты, блядь, баран, ты видел вообще? Ты вообще что-нибудь знаешь, блин, какую-то хрень такую пишете и за факт предоставляете. Ну, это ваши проблемы, я лучше буду бомжевать, чем с долгами в 100 миллионов. Я так пойду вон этот, блин, на мусорке там найду себе кусочек хлеба, похрямкаю, блин, и все. Вот. Ты, говорит, бомжара, блядь, да ладно, ты на себя, сука, посмотри. Кто из нас бомжара? У тебя все от папы осталось, и чё, я довольный, классно же. А у тебя только вот такой болт остался, блин. Один там пишет, говорит, в Ижевск не приезжай, да я хер на тебя ложил и на твой Ижевск с прибором. В Ижевск, говорит, не приезжай, смотрящий, так ты встань там перед въездом в Ижевске, сторожи меня там с флагом. Может, когда-нибудь увидишь, блин. Сука, дебил, блядь, я охуею. Ижевск, говорит, не приезжай. Ты там поставь себе туалет деревянный, блин, и сиди там в этом туалете с палкой, жди меня. Дура тупая. Там в этом очке, блин, в этом Ижевске, что делать-то?
Придурок, ой, придурки. Я читаю, вот и иногда захожу там к перевозчику. Иди трусы одевай лучше дальше, чувак, на голову. С трусолями у тебя как бы лучше это выходит. Вот, так что такие делишки. От безделья, блин, все. У меня фляга свистит. Так что скиньтесь там, пожалуйста, мне на психлечебницу. Всего-то на 4 миллиона. По-братски. Или вы только кудахтать можете. Вот, так что вот такие планы у нас. А с Ютуба, да, с дальнобойного контента мы отваливаем потихоньку, планомерно. Как бы мне на мой век хватит, мне ничего не надо. Вот. Буду ходить себе там в Краснодарском крае, блин, цветочки поливать. Вам на камеру снимать и все, блин. Так что вот такие делишки у нас. А так, ну чё, блин, нормально я вам крови, блин, нормально я вам крови попил, блин, вас уже в конвульсиях трясет-то. Вы никогда так не сможете жить, как я. Вот. А моему папе спасибо, блин. А вы своим папам скажите спасибо, что не смогли вас обеспечить. Скажите своим папам спасибо. Папа, ты не смог меня обеспечить, а дальнобой 596 сидит, выебывается. Сука, как я люблю вас троллить. Какие же вы, сука, безмозглые. Бля, ну я в школе... Блин, ну я в школе тоже на двойке учился, ну я ж не такой тупой. Я просто выживать умею, и все. А вы, не знаю, вам походу силикон там в голову позакачивали, сидят такие, хрю-хрю. У него желтый палец, у него папина машина, у него папина квартира, у него папина дача, у него 3 машины. А, еще у меня в Киеве квартира. Поняли? Лохопеды. И кредитов нет, и лизингов нету. У него элементы. А ты что, это? Жена моя, что ли? Откуда ты знаешь, у меня элементы или не элементы? Че я тебя там дрючил, и ты родил, что ли? Комментаторы. Я пьяный был, извини. Че, подай на меня элементы, на элементы. Я просто не видел, кого дрючил в спальнике. Че, залетело, что ли? Че те мои элементы? Залетела курочка. Ну, извини, че, блин. Презерватив порвался, когда я тебя дрючил. Сколько там у меня детей? Штук 20, блин. О, придурки, блин, я офигею. Ну, короче, вот такие дела я вначале рассказал. Вот. Так что работайте, завидуйте мне. Завидуйте, сучки. Палец желтый. О, смотрите, смотрите, палец желтый. В жопе палец держал, блин. Чтоб вы тут плакали, блин. Бедолаги. Бедолаги. Чего он над нами стебется? Мы хотим работать. У вас мозгов нету. Работать, блин. Вы же тупые, блядь. Об стол ёбнули башкой, он ходит. Дебилоид, блядь. Шизики, блин, ходят там, блин, дальнобой курочек завел. Ой, я тоже пойду заведу. Так иди заведи. У тебя и на это мозгов, чувак, не хватит. У тебя вообще ни на чем мозгов не хватит, блин. Я офигею. Хотят укусить меня. Да, я на папиной тачке ездил всегда, блин, телок снимал там, дрючил телок, блин.
по палисадкам, блин. Нормально жил, кайфовал, блин. Папа мне все дал, чтобы я, блин, чисто, поняли, на кайфах ехал, планчик курил, блин, девочек трахал, а вы чё, только в кулачок, в лизинговой машине в кулачок только можете. У вас никогда элементов не будет. Как у вас элементы будут, если вы в кулачок только детей душите в кулачке? Сука, блядь, я охуею. Вот вы, блядь, чепухи, блин. Вам пытаешься рассказать правду, не нравится. Что, не нравится вам моя правда? Ну, дальше в кулачок там. Дебилы. Идите работайте, блин, и налоги платите. Вот, чтобы я нормально там на соцпособии жил. А то у меня скоро пенсия, блин, мне на пенсию пора скоро будет, во. Мне ж надо с ваших налогов что-то иметь. Лизингов берите там побольше, НДС отмывайте. Ой, блин. А я буду, короче, я в Краснодаре, все у меня, короче, планы. Катер взять. Ну, охеренный, блин, там с диванчиками, с телочками, буду пивасик попивать. А вы ездите, ломайте рынок. Ломай меня, ломай. Вот, в Краснодаре насажу плантации, там планчика, бля, буду сидеть, попыхивать. Вот, а вы будете, блин, там хрю-хрю в комментариях, хрюшки, блин, хрюкать там в комментариях. У меня вообще все нормально, все чикен-пикен, едем. Вот, блин, еще газельку сделаем, там рыбалочка, охота, блин, там диванчик поставим, шлюшарню, мангальчик, все дела. Я-то буду кайфовать, блин. А вы будете в комментариях, блядь, почитай мои комменты, бомж, да, я выбираю бомжатскую жизнь, я бомж, короче, все. Я Олег Монгол, а вы смотрите и наблюдайте, и, блядь, и жогой давитесь там, блин, как я буду кайфовать, блин. А вы все со стороны сваливаете, короче. Мне нравится, меня все устраивает. Мне вообще прям по кайфу. Буду сидеть, короче, там самогончик гнать. Я ж алкаш, блин, и планокур. Вот, я буду план курить и самогоном запивать. И вам видики снимать, короче. А вы там, блин, ебитесь как хотите. Комментов побольше, я не понял, блин. Пишите, у меня фляга свистит, блин, а то у меня что-то там $150 всего я заработал на ваших просмотрах. Давайте больше. Чего так мало вообще, блин? Давайте больше. Блин, доллар падает, вот это вот хреново. Больше санкций нам. Так что вот такие делишки, короче. Так что потерпите еще, хейтеры, чуть-чуть. А вот, скоро будет еще один канал. Я вам потом ссылочку оставлю. А так, что, сидим, кайфуем, блин, что нам? Долгов нету, ничего нету. Мы сидим тут на кайфах, короче, чисто расслабляемся, расслабончик ловим, поняли? А вы в спальнике там дрочитесь, короче, то фен отъебнет, то аккумуляторы сядут, денег нету, поставлю на варочку, грузоперевозкам года, да щимят нас, власти щимят, давайте делать что-то. Идите давайте, делайте что-то, вас власти щемят. Как я обожаю вас, блин, об хер трескать. Хотя вы и так уже давным-давно об хер треснутые. Так что как-то вот так. Всем достойным и нормальным парням это не относится. Ну, не гребите под себя. А вот. По поводу перевозок, да все. Лимит исчерпан, что рассказывать, да нечего рассказывать. Это было и в 90-х годах было,
Это было в 2000-х, это было в 2008-м. И это будут гайки прикручивать. Гайки-то прикручивают не вам, частникам. Гайки прикручивают большим компаниям. Чтобы большие компании платили и за дороги, и за все, и за обслуживание дорог. Просто мы, да, блин, попали в этот, блин, как говорится, пиздорез. Потому что айтишка, это вообще айтишка, она изначально была, эта айтишка, для частников, для шабашников. Раньше мы на чужой машине на предприятие ехали в командировку, а назад порожняком. И вот по АТИ там за наличку грузы были. Все по АТИ бам-бам-бам, загрузился, хоп, о, ништяк, там на ход ноги. А потом это АТИ потихоньку превратилось вот в что мы имеем, блин. Бежать навстречу БелАЗу, ну это я не знаю. Хреново, не, ну как бы мне моей Ренохи хватит с головой. По месту там передвинуться, шабашнуть, таксануть, блин, ну такие движухи. Понятно, богатым я уже никогда не стану, да и вы навряд ли богатые, когда станете, вот. А так одной машинешки, блин, вот так хватит. В плане купить новую, да не куплю я ее новую, да не хочу я, блин. Ну реально, я не хочу. Вот прям честно-пионерская, я не хочу новую машину. Вторую, блин, ну где водилу ты найдешь? Это на какой-то объемчик, как бы ставить ее на постоянку, на работу. Не знаю, я не хочу. Я хочу вон Porsche 911 и просто ездить херней страдать, блин. Такие там приколюхи, игрушечки, квадрик купить, блин, катер купить, блин. Вот, рыбалочка, туды-сюды. Надо, да, там съездил куда-нибудь, там, блядь, Ростов, Краснодар, Новороссийск, Ростов. Все. Мне не надо ничего. А вы, да, развивайтесь, покупайте. Если это ваше, то ради бога, я ж вам не мешаю. Рассказывайте, вдувайте там хрен в ухо, блин. Ну, мне хватит. Я потихоньку, что-то, какую-то шабашечку я по-любому найду. Так что вот такие дела. Давайте, всем достойным, блин, как говорится, от меня привет и пока. Ну, а дегенератам, которые в этой жизни ни хрена не могут приспособиться. Меня моя жизнь устраивает. Мне прям все вот устраивает. Я ж тоже такой же, как вы, был молодой, блин. И одну, и две. Не, я вообще мечтал о своей машине. Я сначала о газельке мечтал, потом о фургончике каком-то мечтал, блин. Потом что-то я прям вообще устал прям работать на хозяина. Ну, на хозяйских машинах. Ну, реально устал. Меня там пинали то туда, то сюда, то это, то то. Я просто хотел свободы. Я не хотел никакого развития, блин. Я просто хотел свободы действий. Потому что бывало, да, и по полгода там сидишь, и по 2, и по 3 месяца. Ну, очень трудно раскачаться, когда ты с одной работы увольняешься, потом на другую. И, как всегда, вот эта перевозная тема, это объемы. Они всегда не постоянные, блин. Я даже всегда старался искать работу, чтобы машина обслуживала свое предприятие. Даже со своего предприятия уехал куда-нибудь в командировку, там какой-то левак, тудым-сюдым, я вот такие искал предприятия. Я не искал предприятия, которые предоставляют сферу услуг этих перевозок, потому что я знал, что это шляпа и денег там нету, и не будет. А работать ты будешь 4-5 раз больше. Вот такие дела. Так что я хотел свободу действий. Все. В такси я не хотел, потому что я 2 машины угандошил в такси. Прям хорошие машины, достойные. Денег никогда не было. Вот фуру, вот мне все за глаза хватит. Сейчас я хочу уехать на юга, потому что смысл я тут в этих сугробах
кукурузу охраняю, блин. На югах тоже есть работа. Если надо будет, я летом сюда приеду. Как бы есть где жить. Вот такие вот делишки. Мне в моей жизни, как бы, я всего добился. Что мне надо? Дети есть? Есть. У жены квартира есть? Есть. У жены машина есть? Есть, блин. У меня их, этих машин, блин, видели, я там пачку ПТСок достал, блин. Все есть. Даже, я говорю, в Киеве квартира есть. Вот такие вот делишки. Так что я мог бы набрать лизингов, блин, 10 штук. Вдруг что не так? Тю, нафиг со страны. Так что вот такие дела. Всем пока, живите громко. Дай вам Бог счастья, здоровья, удачи. Вот, и всего-всего самого хорошего. Не расстраивайтесь. Скоро я от вас отстану. Уже потихоньку, планомерно это все идет. Как бы вот такие дела. Потому что в дальнобойном контенте, я так понял, мне счастья не видать. Ну, не любят сильно умных и сильно фартовых. Ну, шо делать? Не мы такие, жизнь такая. Наворовал. Вагонами соляру пиздил. Один нам пишет, вагонами соляру пиздил. Так я сумел это сделать, а ты нет. А ты теперь в комментах бегай и пиши, что я вагонами, составами соляру пиздил. Дебил, бля. Всем пока, живите гром.